Павлоград должно прилететь, смотри, э, почему-то область показываешь. шестерка пикова это за городом, понял? И опять показываю. Здесь тут э, крестовая Это какая-то больничка в Павлограде. Три номер. Восьмерка есть, или восьмой, или восемнадцатый. Но меня смущает Успиковый и семерка рядом. То есть такое чувство, что баллистика. Вот будет какая-то фигня, что Павлоград, баллистика полетит. Просто вот так вот: 10 штук сразу. Ну, я, образно говоря, про 10 штук. Прям так. Раз, два, три. Вот эти понял, выходы будут. Павлоград, Прям семерка постоянства, и туспиковый прям много. Семь. Вот, вот да, вот, вот, много. Ну, Харьков тоже семерка падает, постоянство карта. И смотрите, ребята, то, что мы говорили, я помню, что говорила, чтобы пустые тревоги непонятные вот прилетать, да. а потом тревога. Опять в Лепико. То есть опять то же самое. Прилетела, потом тревога. Вот в Харьков, да, сразу показывает нам. А какой у вас есть госпиталь центральный или больница, прям центральная что-то? И возле этой больницы какой-то рынок должен. Мы про Барш-Баршова когда-то говорили, я помню. Да. Какой-то прям центральный, потому что тут выпал. Какая-то больничка и два, и две, две десятки. То есть рядом где-то какой-то рынок есть. Центральный. Я понял, что проигралась по Харькову. центральный какой-то, центральная больница или госпиталь. Или там рядом рынок, базар. Вот что-то вот такое. Ну, для какого-то кладбища уже Житомире прилетит. Э, причем баллистика может полететь. Туз вверх падает. Баллистика может полететь. Мне кажется, 20 числа. Где-то вот там плюс-минус 20 числа. И мне почему-то тройка идет. Три. Или адрес, или третье кладбище, или адрес. Рубе, шестерка пиковая. Ну, опять, нет, нет. Шестерка пиковая, типа, валет пиковая, но только выпал. Ну, какие-то будут разговоры. То есть тут то же самое показывает сейчас, чтобы все поняли, спрашиваю, типа, говорю, покажите мне запад, ну, не Ивана Франковского, типа, а запад Украины покажите. Да. Десятка мечей и карты смерти. полистика полетит по, по, по Ивано-Франковску хотела сказать, по Ивано-Франковску, значит. Я просто про Запад спросила, понял, сразу показывает. И карта солнца, и мне падает, типа, что все лето, почему-то Запад Украины, ну, такое, под вопросом очень большим. И не знаю, откуда они запускают. На центр города. Какая-то гостиница, отель. Я объясню, почему я спрашиваю. Четверка Пентаклей, когда мне падает, я понимаю, что, допустим, дроны запускают по Киеву со всех сторон, Но... каких только можно. То же самое здесь, типа с четырех сторон по западу Украины. И тут не единожды уже просто падало в прошлые разы, по-моему, когда я смотрела, я помню, тут это вот, я не знаю, у них аллея там какая-то с военными есть. Опять король мечей просто падает здесь. Типа как аллея. У нас есть аллея вот возле Стеллы, да, то же самое у них тоже есть. Не оккупируют, смотри, короче, да, ну там дьявол, карты смерти падает. Тут вот орешника махать своим под Днепру снова. Десятка прикова это карта непонятки, да. Но нам не выпал Туспиковый. Сейчас бы если выпал бы Туспиковый, я бы сказала, что полетит. Но, учитывая, что в прошлые разы, когда прилетела под Днепропетровской области, помнишь? Он же куда-то типа летел, какой-то там что-то летело, да? То есть уже понятно, что они могут чем-то пугать, чем-то таким, десятка пиковая. То есть может какая-то ракета то упасть там на прокордоне или какая-то баллистика. А скажешь, что это Орешник. Такое да. тоже может быть. Вот Валентин вот он выпал. Именно Орешник, нет? Тоже центр показывает. Мне показывают еще по картам, там недалеко, там где-то делала операцию. Класс, спасибо. Недалеко от центра, да. Типа карта Небача, видишь? Завязаны глаза. Ну, День России, по наступлениям, кстати, карта плохая падает сейчас. Я опять-таки склоняюсь к своему мнению касательно водосховища. Я сейчас уже не говорю про Запорожское, ой, про Днепровское. Не про ГЭС, да. Я уже просто говорю, в принципе, про какое-то водосховище, потому что снова тут скубка падает. Вот смотри: десятка мечей снова падает. Ну, снова одно и то же, понял, падает. Это были водосховощи Это все, типа, дата, получается, спросила э, День yeah. независимости России. Короче, Водосховыще здесь падает. Мы спросили по их планам. Ну, Во-первых, мосты фонить начали. Мне мосты снились. Это первое. Второе, мне снилось какой-то цунами. Где-то я не понял, вообще где это. Мне показалось за границей. Ну, учитывая, что сейчас будет неделя дождей. Может, мне показывали, это западная Украина какая-то. Просто домик такой был маленький. Не высотка, а домик накрывал. Может, это к этому, что где-то затопит Франковщину опять или Львивщину, mm. Что-то вот к этому, да? Mm -hmm. э -э потом смотри, по обстрелам у нас там много чего сбылось. Про Днепр сбылось у нас с тобой, мы смотрели по... Ну, баллистика прилетела и дроны, вот как раз баллистика. Харьков там сбылся тоже, что-то еще. Карта Шута падает. Нет, не пока. Смотри, падает сразу двойка Пентакли, это эти дроны, вот, двойка пентак. Дроны. Меня все равно смущает здесь, конечно, знаешь, что... Похождение вот этих вот россиян, потому что шестерка мечей выпала, и колесница, типа, движение. Может быть, какой-то, э, типа, обстрел Сум, э, большой. Ивана Купала. Какой-то проспект падает. И баллистика будет лететь тоже. Баллистика, и дроны будут перемешку. но вот баллистика тоже выпала, карта смерти. Специально спросила. Людное место, какой-то проспект. Какая-то там фигурирует в честь кого-то. Я думаю, проспект как мужик, ну, фамилия мужская. Или, или автовокзал, или вокзал, что у них там Луцкий есть. Mm -hmm. Я просто в городе ни разу не была. Это падает. Ну, колесница может и на авто, и на вокзал. Десятка мечей падает просто сразу. Луцк, смотри, должен быть конец месяца. То есть, либо 25-е, либо там, 25-е, 26-е. Вот там он число. Конец месяца, спрашиваю, когда. Опять-таки, праздники показывают. у нас весь июнь в праздниках. В Луцку он и рядом пишут. Все понятно. Ну, восьмерка мечей падает, нет? Ну, типа, не... Где mm -hmm. такое видео? Да, нет. Восьмерка мечей падает все равно. Есть какой-то огорож? Нет, шута карта падает.